Почему ребенок скрипит зубами и как от этого избавиться? Скрежет зубами у детей также известен как бруксизм. Это привычка жевательной системы, которая проявляется в неосознанном движении нижней и верхней челюсти, что приводит к трению зубов друг об друга. И это поведение может происходить как ночью во сне, непатюральный бруксизм, так и днем, дневной бруксизм. Причины скрежета зубами у детей могут быть разными. Первое. Стресс и эмоциональное напряжение. Второе. Неправильный прикус и неправильное положение зубов. Третье. Пломбы и коронки. Четвертое. Паразитарные инфекции и аллергия. Чтобы помочь ребенку избавиться от скрежета зубами, следует принять следующие меры. Первое. Обратиться к стоматологу для проведения осмотра и диагностики причины скрежета зубами. Второе. Помочь ребенку справиться со стрессом и эмоциональным напряжением. Третье. Массаж лицевых мышц и челюстей помогает расслабить мускулатуру и уменьшить скрежет зубами. Четвертое. Наблюдайте за образом жизни и рационом питания ребенка. Исключите избыток сахара, кофеина, которые могут спровоцировать скрежет зубами. Пятое. В некоторых случаях врач может рекомендовать использование специального аппликатора для ослабления мышечного напряжения в области лицевой и жевательной зоны. Важно помнить, что скрежет зубами у детей может быть признаком проблем с зубами, поэтому, если проблема продолжается, необходимо обратиться к врачу для своевременной консультации и лечения.